Я приехала в отель «Готика» в Праге, чтобы увидеть комнату, где творил писатель Томаш Гавран. Ночью его фигура сидела за столом. Я спросила: «Чем закончится ваша рукопись?» Он ответил: «Пойдем со мной, и ты сама увидишь». Всю ночь мы кружились в танце. Он подарил мне черную брошку. Утром я сбежала. Но мне все еще слышится позади скрип стула или скрип колес повозки из прошлого. Остался бы ты ночевать в его комнате? Напиши в комментарии.